Итак, здорово всем. И вы вновь на канале Евдоха Лайф. Давно от меня не уходило, относительно больших видео. Крайние мои видео были про отделку квартиры. Когда я делал, там, монтировал, вот это, заморачивался. Короче, я намекнул на то, что я сниму полностью обзор про перекрестную систему выключателей. Что он собой представляет? То есть это у тебя один источник света, несколько выключателей, отвечающих за одну. Разберем для начала, как работает одноклавишный выключатель. Вот у нас одноклавишный выключатель. Он у нас выглядит таким образом. То есть он у нас линию либо замыкает, либо размыкает. Хорошо. Пошли дальше. У нас есть двухклавишный выключатель. То есть он у нас делится. Все правильно. Да. Все, у нас вот так вот две линии. И то есть мы одну линию либо замыкаем, размыкаем, либо другую замыкаем и размыкаем. С проходным у нас чуть-чуть по-другому стоит ситуация. То есть у нас также один вывод, один вход фазы, но выхода два. Потому что он у нас либо одну линию замыкает, либо другую. То есть по факту он никогда эту линию не размыкает. То есть она постоянно. То есть он перекидывает с одной линии на другую. И все. Соответственно, этим выключая свет. Сейчас это сотру нахуй надо. Правильно. Перекрестный выключатель. Немного тут у нас интереснее система. Потому что у нас два контакта заходят и два контакта выходят. И здесь есть у нас некого рода коромысло, которая бегает в перекрестном порядке. От этого он называется перекрестный. Потому что он либо одну диагональную линию запускает, либо другую. Дальше. И идет у нас замыкающий проходной выключатель. Я его переверну, чтобы было удобнее, разрисовывать это все. Все, вот так вот у нас выглядит данная система. Есть источник света одинешенек. И у нас идут два провода, фаза и ноль. Фаза запитывает выключатель проходной. От него два контакта идут на два контакта перекрестных. От этого перекрестного выходят два контакта на второй проходной выключатель. И от него уже одна линия идет на выключатель. Соответственно, ноль уже, который от выключателя, соединяется у нас с общим нулем. Вот, в целом эта система работает так. Это как нарисовано на схеме. То есть ты с любой точки, куда ты ни ткни, ты можешь выключать и включать этот свет. Захотел, отсюда включил. Захотел, отсюда выключил. Захотел, здесь включил. Захотел, здесь выключил. Вот, а в данном случае у нас два источника света других. И соответственно, вот эта вся система у нас умножается на 2. То есть у нас получается в 2 раза больше проводов. То есть сюда заходит 2, отсюда выходит 4, тут проходит 4, тут опять 2 и опять разделяются на наши линии. Все. Теперь мы перемещаемся на объект и непосредственно я покажу, как это выглядит на деле уже в распае коробки. Вот мы и на месте. На схеме оно выглядит по одному, но когда ты уже непосредственно под потолком это все делаешь, это уже совершенно другое. Здесь главное соблюдать последовательность, как я и говорил ранее. То есть фаза идет просто по последовательному пути. То есть у нас имеется питание, имеется перекрестный, два проходных и две точки освещения. Все. И как лично делаю я? Я просто начинаю гильзовку по очереди, чтобы не запутаться, чтобы четко все понимать. И чтобы было все правильно и не перепроверять за собой, просто надо элементарно разводить их по сторонам. Вообще, чтобы они мне не мешали. Все. И начинаем по одному кабелю просто зачищать. Так, сразу лишнее уводим. Это общий ноль земля у нас. Так, все. Теперь нам надо запитать проходной первый. Как идем по схеме. И теперь последовательно мы понимаем, что у нас ток от питания запитывает ток
проходного первого выключателя. Все, лишнее обрезаем, убираем в сторону. Теперь, затем, мы понимаем, что у нас дальше при замыкании проходного выключателя у нас вот эти линии уже переходят уже на перекрестный непосредственно, как опять же мы говорили в схеме. То есть 4 выходят из проходного, заходят в 4 провода перекрестного. Соответственно, нам надо найти их и обжать. Так, теперь самое главное. Мы получаем вообще на перекрестный двухклавишный нам надо получается 8 жил. То есть одна жила из них просто будет лишняя. Ну, по сути. Она будет и в выключателе лишняя, она будет здесь лишняя. К примеру, я захотел, чтобы это была... Вот был вот этот. Все, он лишний. Все, нам нужно в итоге 8 жил. То есть 8 жил, которые питаются. И от 8 жил, которые вернутся обратно, будут запитывать у нас следующий проходной выключатель. И параллельно нам надо правильно зафиксировать провода внизу, чтобы мы потом не сбились, чтобы у нас последовательность была правильная, чтобы при дальнейшем уже монтаже выключателя, чтобы уже не морочить себе голову с подключением, как у меня было неоднократно, десяток раз. Вот на предыдущем объекте изначально все подписав, у меня все стало, все с первого раза, и все с первого раза все заработало. Вот, так, я выбираю, значит, следующее. Я беру вот эту жилу и вот эту жилу, это мы лишним уводим. Это, к примеру, у нас запитается от этой линии. Вот поэтому я захотел так. Все, обжимаем сразу вот это, чтобы у нас было все уже подготовлено. Все, теперь однозначно идем вниз, раскручаем все там, делаю подсъем, возвращаюсь и уже дораскручаем, как оно есть. Все, я спустился вниз, получается, я все это раскрутил. Получается 4, которые у меня были приводящие, запитывают остальные 4 жилы, которые уходят наверх. Которые мы сейчас продолжим делать. Вот она у нас, вот эта вот жила левая. Все, и самое главное вообще в дальнейшем раскручении промаркировать, получается, питающие. То есть вот их 4 штуки, вот я их пометил черным маркером. С проходными у нас все проще. Тут просто берешь их, зажимаешь, между собой соединяешь. Зажимаешь, между собой соединяешь. Все, здесь все элементарно. Вот, полезли дальше. Так, все, в итоге продолжаем. То есть, следовательно, по схеме мы понимаем, что у нас одна питающая клавиша и вторая питающая клавиша. Теперь переходим ко второму проходному выключателю. Здесь уже все намного становится проще. Все, теперь в данном случае убираем фазы, они нам не нужны. Тут как бы нет особой ориентировки по цвету. Ну, она есть, но частичная. Тут просто надо запоминать в целом положение проводов. Так, и все. Берем одну клавишу, запитываем со второй клавишей. И эти клавиши запитываем. Все. И этим самым мы подаем ток уже на последний проходной выключатель. То есть второй. Теперь, что нам остается? Вот эти две фазы. Мы просто элементарно запитываем одну линию и вторую. Положение не имеет значения, потому что оно все находится в одном подрозетнике. И уже на одном выключателе, уже переставляя, в принципе, это можно уже установить, так сказать. Все запитали, все запитали. Все, у нас остается элементарно общий ноль. Эти 3 провода в один хомут и землю в один, потому что у нас здесь имеется блок питания, который с заземлением. Соответственно, мы подключаем землю. Готово. Вот эта жила, кстати, может быть как запасной. Я их вообще не обрезаю, ничего с ними не делаю, потому что, ну, мало ли что случись, но она пригождается, и поэтому в этом нет ничего плохого. Все, остается везде только одеть термоусадку. Загреть это все феном по самой не могу. Сколько гильз у меня ушло, мне интересно? 12, да, как на той коробке, когда я показывал в первом видео. Тоже 12 гильз. Ну, из этого никак. Вот. Ну все, в общем и целом, вот так вот у нас эта история выглядит.
То есть все за термоусадочно. Короче, посажено везде термоусадочное. Кстати, я беру всегда, ну, не знаю, мне в приоритете брать на клеевой основе. Как раз запаиваю вот эту часть. Теперь это можно все уложить. И все, у меня есть заранее подготовленная крышечка. Все, вуаля, все готово. Вот, поэтому я сейчас максимально кратко рассказал, как раскручиваются подобные коробки и как вообще это в целом работает, чтобы было понятно. Но это, конечно, удобно, когда у тебя одна или несколько точек освещения выключаются с нескольких мест. Ситуация здесь вот в чем. То есть это 3 выключателя подобной схеме, это не максимум, их может быть 10, 20, 30, то сколько хочешь. Ситуация того рода, что первый проходной и последний должен быть проходной. Все. И все количество, которое между ними, является перекрестками. Вот. Поэтому все элементарно, на схеме все показал, как эту схему реализовывается по факту. Все. Самое главное, что запоминать провода, не тупить и концентрироваться на процессе. И не спешить. Не лишь бы там все сразу обжать и все зачистить. Потихоньку зачищаешь, потихоньку. И главное, самое главное, подписывать кабеля. Потому что их бывает, вот у меня там еще одна коробка была, там их вообще, там их еще больше. Потому что много источников света и много выключателей. И там все задействовано в одну коробку и разделять, ну как бы я в целом не видел смысла. Поэтому подписывайтесь на канал, как всегда, ставьте лайки, с вами Евдоха Лайф, и впереди, как всегда, много всего интересного. До новых встреч! Gravel, the shadows start scheming. Night vision green, the lasers beaming. Cobras in the grass, they hiss without reason. Breathing like a dragon.